Готовим очень простой зимний салат. Капусту мелко шинкуем. Репу и морковь натираем на терке для корейской моркови. Зелень мелко нарезаем и добавляем к капусте. Солим. И нужно помять это все руками. Добавляем к капусте репу и морковь, заправляем маслом, горчицей, солью и перцем. Все тщательно перемешиваем, и наш салат готов. Всем спасибо за внимание и приятного аппетита!